Ой, господи. Короче, обследовался все. Оп, нихуя авария! Дебил! Твою мать! Бля, ну они, блядь, берут же пиздец сколько, ёб. Да. Да хотя, знаешь, что... Опа! Ебать, Боролись? Ох ты, черт. Худших из нас, преступников, когда я говорю худших, это те, кто непосредственно своими руками. Кстати, по поводу национальности, русский это не национальность. Молодец! Там просто свой паспортный данный. На нахуй! Про это Николай Первый, что сидел? Да нет, все нормально. О курва! Опа, авария.
Ать. Ёбаный в рот. Ох, Вадим, блядь. Вот вы долбоёбы, блядь. Нахуй. Но полностью копировано монахов-греческих. Они большую часть времени молились, переводили. Эх, ебать. Все. Пизда, нахуй. Красавец, уже он думал, что он... Ой. Сволочь, а. Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Ёбаный сука, ебучий, блядь. Опа, смотри, смотри на. Ёб твою. Хотя были в город и Ёб твою мать! дебил, блядь. Нано. Ой, ёб, ни хрена себе. Весит 2 тонны. 1000. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ты, ёбаный в рот, Вася.